Вы не поверите, есть место, где взрослые люди спрашивают, что такое дождь. Есть место на планете, где дождь не шел 2 миллиона лет. Зонтики там продают как сувениры. Здесь выпадает меньше 1 миллиметра осадков в год, в 1000 раз суше Сахары. Некоторые метеостанции ждут дождь 400 лет подряд. Воздух настолько сухой, что мумифицирует все живое за дни. Ученые находят мумии возрастом 9000 лет в идеальном состоянии. В почве нет бактерий. Даже микробы не выживают. НАСА испытывает здесь марсоходы. Условия как на Марсе. Астрономы строят обсерватории. Воздух идеально прозрачный. Растения выживают только за счет тумана с океана. Местные собирают воду из воздуха специальными сетями. Дождь выпадает раз в десятилетие и становится национальным событием. Самое сухое место – пустыня Атакама в Чили. Дождь здесь реже кометы Галлея.